Приветствую вас на канале Бурмикс, с вами дядь Миша. Друзья, давно у меня уже лежит рецепт старинного свадебного каравая. Тесто, классное. Я так подумал, пора показать, но каравай я делать не хочу, потому что сомневаюсь, что вы тоже будете заморачиваться и вылепливать все вот эти вот штучки. Но можно же из этого теста приготовить и что-нибудь другое. Например, батоны. Вот сегодня я из теста для свадебного каравая приготовлю эти самые батоны. В глубокую чашу, в которой будем замешивать тесто, вбиваем 4 яйца, добавляем сахар, соль, дрожжи, перемешиваем, вливаем молоко, еще раз перемешиваем до однородности и просеиваем муку высшего сорта. Начинаем замешивать тесто. Я это делаю руками, но если хотите, делайте это в кухонном комбайне. Это проще и быстрее. Как только тесто соберется в комок, добавляем сливочное масло комнатной температуры и вмешиваем его в тесто. Вначале это делаем в чаше, а потом припыляем стол мукой и домешиваем уже на столе. Тесто немного липнет к рукам, это нормально. Перекладываем тесто в чашу, накрываем и даем тесту подняться в течение 2 часов. Вот такое тесто получается, смотрите, какое оно тянучее, прям как жвачка, что ли. Очень интересное тесто. Перекладываем его на стол, обминаем. Тесто слегка липнет к рукам. Так как я буду готовить 3 батона, я делю тесто на 3 равные части и вот таким образом формирую батоны. Выкладываю на противень. Противень я заранее застелил силиконовым пергаментом. Накрываю полотенцем и даю тесту подняться в течение 15 минут. Как раз за это время разогреется духовка. Затем убираем полотенце. 1 желток смешиваем со столовой ложкой молока. Хорошенько перемешиваем, можно добавить еще щепоточку соли. И этой смесью смазываем наши батоны. Так как я хочу, чтобы мой батон еще и треснул пополам, то я делаю вот такие надрезы при помощи острого ножа. И теперь отправляю противень с батонами в духовку, разогретую до 200 градусов, нагрев вверх-вниз, и выпекаю в течение 40 минут. Прошло 40 минут. Вот такие батоны у меня получились. Перекладываем их на решетку и даем полностью остыть. Ну а теперь давайте нарежем батон и попробуем, что же у нас получилось. Скажу честно, у меня батон еще не до конца остыл, он еще теплый. Вот такой он на мягкость. Ну, пробуем. Батоны получились изумительные. Они очень мягкие, они вот буквально тают во рту. Хотя батон кажется плотным, но он он нежный, он очень вкусный, в меру сладенький, вот слегка-слегка. Прям вот вкусно-вкусно. Вот рекомендую. Я этот рецепт теперь буду использовать для приготовления небольших булочек. Так что, ребята, приготовьте, попробуйте. Очень рекомендую. Ну а я пока с вами прощаюсь. До новых вкусных рецептов. Пока.